Всем привет, дорогие друзья, с вами Саша и Оля Шкудун, и это будет такое бытовое, домашнее, обычное видео, но зато очень полезное и информативное. Я думаю, многие из вас сталкиваются с тем, что в стиральной машине у вас образовывается плесень. И в итоге, когда вы заходите в ванную, ощущаете неприятный запах. Когда вы стиральную машинку открываете, на резине вы тоже видите вот такие вот черные грибы, по сути, да, плесень является грибом, она не полезна, скажем так, для здоровья. Да, и вот эту вот грибную поляну нужно, конечно же, вывести, извести и от нее избавиться. В этом видео, собственно, мы и расскажем, что нужно делать для того, чтобы убрать вот эту вот плесень. Итак, из-за чего же образовывается плесень? Плесень в стиральной машине появляется в первую очередь из-за того, что там очень высокая влажность. И если постоянно держать дверцу стиральной машины закрытой, не просушивать резину в стиральной машине, то там может завестись такой вот, вырасти грибок, который очень вредный для здоровья и вообще и воняет еще в придачу. Еще одна причина того, что образовывается грибок, это постоянная стирка на низких температурах. Периодически хотя бы один раз в месяц нужно прогонять стиральную машину на самой максимальной температуре, которая есть. В данном случае это 90 градусов, потому что грибок, он не любит горячую температуру. Вот, и таким образом вы будете немножко дезинфицировать вашу стиральную машину, потому что то, что мы видим на резине, я уверена, это не все. Скорее всего, внутри, там, где барабан, тоже образовалась плесень. Также, чтобы не образовывалась плесень, нужно минимально использовать разные кондиционеры для стирки и прочие штуки. Они тоже способствуют развитию плесени. Ну что, мы проведем сейчас эксперимент, попробуем вывести эту гадость. Надеюсь, у нас это получится. Что для этого нам нужно? Нужна перчатка, потому что мы будем использовать средство, которое содержит хлор. Для начала мы возьмем сухую салфетку и уберем всю излишнюю влагу, которая осталась после предыдущих стирок. Протираем тут. Ну, вроде мы давно стирали, высохло. Реально, вонь такая стоит. Ну, это да. Нужно протереть, чтобы было сухое. Я даже Видите, не знаю. Она не убирается обычно. Может, салфеткой. она уже проела эту резину и придется ее вообще менять. Посмотрим. Ну, короче, у нас сухо здесь. Это выбрасываем. Берем средство, которое содержит хлор. Я надеюсь, оно нашу резину не разъест. В данном случае мы берем белизну. Да, и в будущем нам пригодится еще лимонная кислота, но это немножко позже. Берем белизну. Губку. Давай, я тебе помогу открыть. Мужик в доме, йоу, давай. Вот для чего мужик нужен, чтобы помочь открыть вот это вот. Аккуратненько. Смотрите, что сейчас будет. Перчатки не разъест? Нет. И резину не разъест. Не разъест ее на резину. Не Фу, вонючая. Мы наносим равномерно белизну на резину. Равномерно. Щедро. Вот, особенно там, где у нас очень много ее. Плесени. Да, плесень не любит белизну, не любит соду, не любит лимонную кислоту. Поэтому мы берем эти все замечательные средства. Да, ты всю резину только протри. Ну а губку мы потом выкинем, потому что она уже будет недееспособна. Вот. Как только мы нанесли вот эту вот красоту, мы закрываем плотно стиральную машину и оставляем на час-два. Ну, наверное, чем больше, Сейчас 3 часа, в 5 часов, в 5 часов мы вернемся в эфир и скажем, что делать дальше. Ну что, ребят, прошло 2 часа. И сейчас что мы делаем дальше? Это мы включаем на обычное полоскание, чтобы вот эта вся белизна, да, она выполоскалась из машины. Посмотрим, внутри что-то ли поменялось. Ну, никуда ничего не делать, ничего понятно. Не делать, ничего не поменялось, но закрывай и полощи. Мы еще, тем более, это только первое действие, собственно, которое мы сейчас будем делать. На 49 минут, может на 30 минут лучше поставить. Ну, обычно это тоже полоскание на 30 минут, да, потому что мы еще потом дальше будем ставить еще на один режим. Ну, давайте подождем, пока она это все прополощет. 30 минут, и потом мы вам расскажем, что мы делаем дальше. Прополоскали мы машинку, и теперь приступаем к действию номер 2.
Мы засыпаем в емкость для порошка лимонную кислоту. Возьмем ее где-то 25 грамм. 5 чайных ложек. Пока ничего не поменялось. И ничего, наверное, и не изменится. Не знаю, у меня что-то такие подозрения, что это все не сработает. Оп. Хачик. Так, ну что, давай, сыпь лимонную кислоту. И мы сейчас будем варить. Мы ставим на самую большую температуру, на которую только способна эта стиральная Может, машина. сразу с этим надо было? С чем? Содой. Ну, можно усовершенствовать, конечно. 5 лимонной кислоты. Чайных ложек. 6 даже. Ну, там не полные были. Хорошо, давай я закрываю. И что, давай соду смешаем. Давай. Ребят, мы не знаем, сработает ли этот способ на самом деле, но это самый крутой способ, который мы только нашли вообще во всем интернете. Если он не сработает, соответственно, надо будет менять просто резину и все. А у нас есть тут 90? Не знаю, ну должно быть, это же стиральная машина. Я 60 максимум вижу. Вот 1000. 60. Видишь? А, нет, это градусы. 1000 градусов. У нас нету 90 градусов здесь. Видишь? Прикол. Офигеть. Ну, самый максимальный поставим. Вот 90. Все нормально. Ставим У на нас 90 градусов. Почти 3 часа будет. Давай посмотрим, может есть еще где-то. Нет. Надо на самый максимальный Сейчас поставить. посмотрим полотенце. Сколько максимум? 60. Полотенце. И тоже 2 часа, видишь, стирает. Ну ничего. Не, ну так не Будет. 2,50. Будет стирать, значит, 2,50. Это самый максимум. Самый максимум поставим 90 градусов. 2,5 часа. 2,50. Ну Почти да, 3 2,50, часа. почти 3 часа. Ну ставь. Короче, 9 А вечера. соду? Нет? Давай, только Давай только так, хорошо. Go. Закрылись. В 9 вечера мы проверим. Очень интересно, на самом деле, эксперимент, результат. Какие получатся. Мы все вам честно расскажем. А погода можете написать, каким способом вы пытались убрать плесень со стиральной машины. Вот этой, с резины. Нам будет очень интересно почитать. Да и не только нам, потому что это очень актуальная, жизненная проблема. Я уверен, с ней сталкиваются очень многие. Ну что, ребят, как-то быстро оно достирало. Оно не стирало 2,50, оно стирало где-то 2 часа, да, плюс-минус. По-моему, да. Ну давай, открывай, посмотрим, что. Ну что, будет чудо или нет? Не знаю. Да-да, все на месте, Все равно, все все на живет. месте. Кажется, тут надо резину стирать. Тут уже как бы нужно снимать резину. Так что вот такой вот эксперимент. Эксперимент не удался. какой-то плесень почистил, Может, внутри почистил, но резину не очистил. К сожалению, плесень никуда не делась. Она уже тут... подождите, может потереть? Ну, давай потри чуть-чуть. Снимается она или нет? Ну, сейчас проверим. А может, несколько вариантов стирок нужно сделать, чтобы она смылась. У нас просто уже запущенный тут вариант. Не знаю, он не оттирается все равно. Ребят, напишите в комментариях, как вы с этим боретесь, боролись. Может, у вас какие-то есть идеи, с удовольствием их услышим, почитаем. Ставьте лайки этому видосу за эксперимент. Мы очень старались. К сожалению, ничего не получилось. Ну, это мы посмотрели... захейтят, что мы довели машину до такого состояния. Может быть, но мы посмотрели миллион, наверное, этих роликов на YouTube, почитали статьи. И вот это реальный самый типа действующий способ. Но, к сожалению, он не оказался в нашей ситуации нерабочим. Может, у вас все по-другому? Напишите об этом. Будем очень вам благодарны. Единственное, оно не воняет плесенью уже. То есть, видимо, остался след, но сам грибок активный. Я думаю, мы смыли, потому что 90 градусов все-таки это почти кипяток. Ну, кстати, может быть. Мы его убили, я думаю, но эстетически он остался. Кстати, да, может... вполне. Посмотрим, потому что у нас в последнее время именно очень воняла сама стиралка, Запах когда был, открываешь. Да. Сейчас этого действительно покуда нет. Ну, если такой Чуть-чуть царапающая тряпка, то она немножко стирается. Но тут именно такие участки еще не совсем запущены. Видите, остается на вот этой тряпочке. Ну, а здесь уже давно, наверное. Поэтому, увы. Ну, оно, знаешь, такое, типа, как уже, как будто сама покрасилась эта резина. Спасибо, что смотрели это видео. С вами были Саша и Оля Шкудун. Подписывайтесь на канал. Пока.